Эти все блоки можно ну, соединять, присоединять, но если вы установили, то уже их никуда не денешь. Значит, в этой системе есть очень хороший плюс, потому что эта система идет по карточкам. Вы карточку вставили и прошли регистрацию и будет голосование. Если кто-то эту карточку забрал, эта карточка больше не голосует. провести заново, регистр... заново регистрацию, то есть вы должны будут нажать на кнопочку, что не присутствуют. То есть есть свои нюансы. А, также на экране у этой системы, ну, производитель этой системы это китайская фирма Гонсин, а, и а, ее же а, программное обеспечение будут использоваться. Чтобы вы не сомневались и не волновались, все это уже переведено на украинский язык, все это потому что переводилось именно нашими людьми, а не китайцами.